В долине, залитой огнем высоких гор, стояла обитель мудрого старца. Двое учеников пришли к нему, жаждая познать искру, что зажигает светильники миров. Старец дал каждому по горсти семян небесного лотоса, чей цветок, как говорили, отражал истинную суть духа. «Посадите их, — сказал он, — но знайте, поливать их надо не водой, а током сердца». Первый ученик Орион был преисполнен рвения. Он возделал самый видный участок сада на самом солнцепёке. «Здесь мой лотос будет виден всем, — думал он. Его слава станет и моей славой. Каждый день он трудился, гордясь своей работой. Он говорил цветку о своих будущих свершениях, о том, как все будут восхищаться им, Орионом, вырастившим такое чудо. Он поливал семечку энергии своего «я», своей самостью. Второй ученик, Элиос, выбрал тихое, смиренное место у чистого ручья. Он понимал, что сам не является источником роста, а лишь служит для него проводником. Он сажал семя не для славы, а из любви к самому цветку и к тому, кто дал ему семена. Каждый день, ухаживая за ростком, он в молчании вслушивался в шум ветра и течение ручья, стараясь отрешиться от своего «я» и стать пустым сосудом. Он поливал семя тишиной своего сердца и желанием явить миру красоту, дарованную сверху. Шло время, и однажды утром долина озарилась дивным светом. Из бутона Элиуса распустился лотос, чьи лепестки были из живого пламени. Свет его был столь ярок, что люди со всей долины приходили, чтобы посмотреть на него, и сердца их наполнялись миром и радостью. Они смотрели на цветок и, глядя на него, видели и самого Элиуса, чистого, безмолвного, отражающего свет своего творения. Он возвысился в их глазах, сам того не желая, ибо стал проводником истинной красоты. Орион же с горечью смотрел на свой каменный цветок. Стебель его был толстым и одеревеневшим, листья глянцевыми, но искусственными, а цветок, хотя и был крупным, оставался тусклым, не испуская ни аромата, ни света. Он был похож на искусно сделанную подделку, в которой не было жизни. Чем больше Орион пытался его возвысить, выставляя на показ, тем более холодным и безжизненным тот казался. Люди проходили мимо, не задерживая взгляда. Орион не возвысился ни в чьих глазах, ибо он был полон в своих собственных. Тогда мудрец позвал их к себе и сказал: «Закон бытия прост. Сосуд не может быть наполнен, если он уже полон собою. Орион, твой сосуд был полон твоим «я», и для огня пространства в нем не осталось места. Ты родил в цветке лишь подобие, отражение своей гордыни. Элиус же опустошил себя, и потому высший огонь нашел в нем приют. Его цветок светит не ему, но через него. Истинное возвышение приходит не к тому, кто стоит на холме, воздвигнутом своим тщеславием, но к тому, кто стал долиной, способной вместить целую реку света». Мораль истории такова: лишь опустошив чашу самости, мы становимся сосудом для высшего дара, и лишь став смиренным проводником света, обретаем истинное величие в глазах мира и вечности.